Нет ребят на свете доблестней, чем вы, юноши и дети с берегов Невы. Я встречал вас в школах, в парках и в садах, на катках веселых, в дачных поездах. Но настало время юношам страны разделиться всеми честь и труд войны. Караулить склады, разгребать снега, строить баррикады на пути врага. На чердачной балке ночью сторожить, вражьи зажигалки на дворе тушить. Помощь и отрада боевой семьи, дети Ленинграда, земляки мои.